Вечная слава героям. Это нужно не мертвым, это надо живым. Вспомним гордо и прямо погибших в борьбе. Разве погибнуть ты нам завещала, Родина? Жизнь обещала, любовь обещала, Родина. Разве для смерти рождаются дети, Родина? Разве хотела ты нашей смерти, Родина? Пламя ударило в небо. Ты помнишь, Родина? Тихо сказала. Вставайте на помощь, Родина. Славы никто у тебя не выпрашивал, Родина. Просто был выбор у каждого. Я или Родина. Самое лучшее и дорогое, Родина. Горе твое, это наше горе, Родина. Правда твоя, это наша правда, Родина. Слава твоя, это наша слава, Родина. Именем солнца, именем Родины клятву даем. Именем жизни клянемся павшим героям. То, что отцы не допели, мы допоем. То, что отцы не построили, мы построим. Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте. В горле сдержите стоны, горькие стоны, памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какой ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните. Детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли помните о погибших, помните. Встречайте трепетную весну, люди земли. Убейте войну, прокляните войну, люди земли. Мечту пронесите через года и жизнью наполните. Ну а тех, кто уже не придет никогда, заклинаю, помните. Из поэмы «Реквием» Роберта Ивановича Рождественского, 2020 год. 75 лет со дня победы над врагом в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов.